Девчонки, привет! С вами снова Арина Лазарева. Я опять в гостях у своей подруги Галины. Мы сегодня решили посидеть у камина, поскольку на улице плюс 15 максимум, а то и плюс 13. В общем, погода совсем не июльская. Поздравляю всех с первым днем июля. И хочу, как водится, показать свой образ, свои украшения поближе. Итак, на мне сегодня вот такой вот кулон от мастера Анны из Перми с совершенно поразительным, сногсшибательным аммонитом, со спектроперитом. Кулон называется «Двор-колодец Питер», всем известный. В ушах у меня, посмотрите, я подобрала обалденные сережечки с замками средневековыми. Мне кажется, очень хорошо сюда вписывается. И на руках у меня кольца с рунами, ансус и кету. Обожаю эти кольца. Всем прекрасного, теплого летнего настроения.